Привет! Вы смотрите «Как сделать ремонт бесплатно» на канале «Ремонт без бабла». Помимо ремонта в моей жизни происходит масса событий. И в этой серии мы расскажем о маленьком фрагменте неремонтных событий. Чего это вдруг ты меня позвала, пригласила? Мне нужен был реально красивый мужчина. Ты сам видел, с этим напряженка. Приятно, конечно. Да ладно, ты клевый и смешной. И у тебя пресс офигенский, кстати, покажу. Блин, а можно потрогать? Ну, баш на баш. Охренеть! Прикольно! Настоящий. Да попроще тебя. Видишь, там это... А вот если я так... Ой, прости. Прикольно, короче. Ты танцы преподаешь? Скорее, это не танцы, скорее пластика и грация. Ну, просто у меня все годы связаны с хореографией. Ну, в принципе, ну да, танцы, да. Вот и собираю всех красивых женщин. Я говорю, типа, сутулая, живот в тени, жопа большая. Ну, как бы так, сразу как бы предупреждаю, что, типа, ну, что время тянуть, что, как бы, ты и так сама знаешь, что тебе не так-то. Так что давай сразу исправляй. Вот, и вот мы разбираем. И у меня теория, что вся красота и грация, она движется от уродства и от, ну, как бы, корявости. Как только женщина, в принципе, и мужчина, да любой вообще, почувствовать себя, ну, играючи максимально корявым, то есть у меня задание сутулиться, полусогнутые ноги, там, Походка черта. Походка черта, танец динозаврика. Вот. И через игру все девчонки видят в зеркале, какие они забавные, смешные. И мы вот из этой корявости выходим в другую сторону, в грацию, в плавную, красивую спину. Как это сделать? Вот. Вообще спина, на самом деле, зависит от живота. Как только у тебя есть крепкий живот, и ты его под весом своих роскошных грудей идешь, так сказать, как такая Вот так. Жена носорога. Как только у тебя крепкий живот и ощущение шеи и затылка, ты не можешь гнуть спину. Если ты, конечно, ленивая дрянь. Ой, я жуть какая ленивая скотина. Вот, конечно, Ничего не поможет. все, кто сутулые, они все ленивые дряни. Вот. Так, я поехала. Мне пора. О, взяла коп. Не надо вынести на улицу. Скажи мне, где я сутулюсь. Не вижу тебя, Майка. Короче, ну что, роскошная грудь, между прочим, Давай расскажи, что вот еще этот животик обожают все мужчины. Все женщины хотят его убрать, якобы типа Женьки. Большинство мужчин обожают мягкий вот такой вот животик. Это очень сексуально. Красивая, стройная, у нас есть талия. Достаточно месяц-полтора тебе приседать и прыгать на скакалке, как все эти, как говорится, поправки по гриму уйдут. Это всего лишь питание, такой недосып или нервы. А выпрями спину, вытянись вот этим вот этим. Ага. Икс. Короче, надо сделать массаж тебе, у тебя все забиты, особенно вот этот сектор, очень забит. То есть вот тут надо как-нибудь 5-6 процедур, типа массажа. Все тело размять. Я так понимаю, на массаж человек не ходит. Мужики, если вы не будете гладить, массировать своих женщин, они и вправду будут закостенеть, и у них спина. Вот, ты красивая, ровный нос, хорошие губы, ровные брови, здоровая кожа, морщин нет, мимических этих. Все. Осталось только сходить на 5-6 массажей и пересмотреть питание. Так, это все, конечно, дико круто, да, сиськи клевые, животик, все поняла, но на каблуках я реально не умею ходить, поэтому, Саша, ты мне нужен. Ну, поэтому я здесь, и увидимся на занятиях. Ага. Придя на занятия к Саше, я увидела, что я не одна такая, которая хочет научиться ходить красиво. А эта растяжка осталась с детства, когда-то меня запихнули на балет и фигурное катание. Тянули не по-детски. Чтобы найти золотую середину в чем-либо, мы должны найти, где эти крайности. И вот когда мы поймем, где эти грани, улыбнемся,
поймем, что и тут нам легко, и тут нам просто, и мы можем быть разными, мы как бы естественным образом найдем золотую середину каждой реализации. Теперь снова вниз и типа танцуйте, народ! Теперь по технике. Ну не могу сказать, на базаре. Но тоже надо прокачать эту энергию, чтобы вы понимали, понять и простить. А-ля гориллы, сели вниз. Шагаем. Вот. А сейчас возвращаемся в птиц. Открыли. И сейчас взяли ножки, присели. Смах. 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 И сейчас снизу планируем. Вниз планируем. И орлицы. Зависли. Сделай мягко. Головку двигаем. Вот. Головку туда-сюда. Сюда. Улыбнулись. Хорошо. Теперь двигаться. Заиграть. Через турникет, но не платить за это. У меня, кстати, мышцы работают, потому что я подтягиваю бедро здесь, подтягиваю здесь. Не делайте рывок стоп, а прям волна. Ага, хорошо. Почувствуйте этот вот дискомфорт, может быть, или какой-то такой вот. Когда хочется спрятаться, и вот быть закрытой, спрятанной. Потом, конечно, мы должны открыться. И будем открываться, как будто бы цветочек растения по чуть-чуть. Одна ручка, вторая, взглядом отслеживая каждую веточку. Поняли? После ваших плеч вы чувствуете свободно, не сдаетесь, агрессивно, убираете голову, второй рукой открываете, приподнимаете слегка, опять не запускаетесь. Светит, светит, светит. Идет на закат. Утонул над речке. Наверх. Вся красота наверху. Сделай руку. Наверх лицо. Все спина. И забрали кровь. Ля-ля-ля, вот такая вся, да. Вот тю-тю. Да, вот именно вот эта вот манера. Ага. Боже мой. И вот начинаете вот. Боже мой. Это ты.
Вам нужна будет сейчас, каждая из вас, одна, вторая, идти по диагонали сюда. Встаете. Повернулись. Вперед прошли. Посмотрели на себя, покрасовались. Еще раз в другую сторону. И пошла вперед. Улыбнулась. Подтягнула. Давай. Улыбка. Ну что, прикольно, классно. Зашла сюда в кроссовках, выхожу на каблуках. Мозга нет. Оставлен на полу. Черт, я испортила блок. Мы замучимся ждать, пока он высохнет. Можешь феном посушить?